Затеяли ремонт? Хотите его сделать максимально современным, стильным и практичным? В этом видео я расскажу о всех самых крутых решениях в современном ремонте, которые помогут сделать вашу квартиру не просто красивой, а максимально функциональной и уютной. Не будем терять времени, давайте начинать. Первым современным решением для нас стала замена электрического полотенцесушителя на теплую стену. Мы используем вот такой вот теплый пол фирмы Теплолюкс, у которого мощность 160 Вт на метр квадратный, в сравнении с электрическим полотенцесушителем, у которого мощность 500-600 Вт. Нагревательный кабель у нас вот на таком вот мате, и по сути так оно и монтируется на стену, но не всегда. По сути у нас есть два варианта монтажа на стену. Это на ГКЛ стену, а также на штукатуренную стену, предварительно сделав необходимые штробы. Такое решение мы применили уже на многих наших объектах. Преимущество такого решения: теплый пол можно расположить абсолютно в любом месте в санузле. Можно даже две теплые стены сделать, если захотите. А два полотенцесушителя — это уже будет некрасиво, да и очень много места займет. В стильном современном санузле хочется, чтобы полотенцесушитель был точно такой же стильный, а следственно такой полотенцесушитель в среднем стоит от 25 тысяч рублей, в отличие от теплого пола, который стоит за квадратный метр в среднем 4000 рублей. У полотенцесушителя каждый элемент нагревается до 60 градусов, вследствие чего одежда на изгибах пересыхает и становится жесткой, тогда как теплый пол нагревается до 40 градусов, и он нагревается равномерно по всей площади, и одежда высыхает равномерно. На примере нашего объекта хочу показать, как реализовываются теплые стены. Мы сейчас находимся в ванной комнате, здесь у нас будет находиться большая раковина, и вот в этом вот месте, вот на этом участке мы сделали теплую стену. То есть, когда там руки мыли, повесили полотенце, сразу все сушится. Сразу же хочу еще показать вам то, что здесь в ванной комнате есть оконный блок. Здесь изначально была батарея, мы ее убрали, то есть она вот за этим коробом находится. И для того, чтобы зимой не было никаких проблем, мы сделали теплый подоконник. Также у нас здесь полностью весь теплый пол. Также в данном помещении мы сделали вот такую вот нишу, сформировали. Здесь у нас будут полочки, но самое главное, что мы сделали вот такую вот небольшую нишу для банных полотенец. Здесь у нас также реализован теплый пол на стене. Мы сейчас выкладываем здесь всю плиту, потом устанавливаются крючки, и все банные полотенца будут здесь храниться. И это как раз таки тот самый яркий пример того, что в небольшом помещении можно даже реализовать несколько теплых участков стен и по сути очень грамотно все распланировать в ванной комнате. Переходим к следующему решению. Это теплый пол в душевом поддоне из керамогранита. Какие преимущества у данного решения? Первое — это комфорт. Сам по себе керамогранит очень холодный, и наступать на него некомфортно, при условии, что основной пол у нас подогревается. Решение данной проблемы — установить теплый пол в душевом поддоне. Мы делаем монтаж теплого пола в душевом поддоне не только для комфорта, а еще для того, чтобы после того, когда принимаем душ, можно было высушить душевой поддон, и там не было никакой сырости. Следующим современным решением является ниша для ног под ванной. Во-первых, это удобно, когда мы моем голову, например, или что-нибудь застирываем. Размеры ниши по высоте и глубине мы обычно делаем от 8 до 10 сантиметров, благодаря чему стопы ног подходят максимально близко к ванной, тем самым снижая нагрузку на спину. Помимо удобства в эксплуатации, такая ниша может подчеркнуть ремонт ванной комнаты, создавая эффект парящей ванны. А если добавить светодиодную ленту в нишу, то мы добавим еще больше эстетики всему помещению. Вот таким образом выглядит реализованная ниша. Мы сейчас спокойно подходим, то есть все, у меня ноги плотно в ванне, и очень удобно любые задачи уже делать. Ниша у нас глубиной 10 сантиметров, то есть это максимально комфортно. Если по моей ноге судить, то мне вообще максимально комфортно. Друзья, если вы хотите классный современный ремонт с уникальными решениями, но не знаете, с чего начать, обращайтесь к нам. Наша команда профессионалов готова сделать для вас идеальный ремонт квартиры, независимо от сложности. Мы сделаем ваше жилье стильным и комфортным. Качественные материалы, индивидуальный подход и внимательное отношение к деталям. У нас есть все для того, чтобы сделать идеальный ремонт. Наши контакты я оставил в описании. Дальше у нас ниши с полками из керамогранита в ванной комнате. В современном ремонте ванной комнаты ниши из керамогранита в зоне ванны или душевого поддона — это не только стильное решение, но и практичное. За счет таких ниш мы прячем все шампуни, гели и всю бытовую химию, не загружая основное пространство помещения. Вся ванная комната будет смотреться органично, особенно если оформить полки или ниши в единый цвет со стенами. А подчеркнуть такие ниши можно дополнительным освещением, установив в них светодиодную ленту. Еще одно стильное решение для ванной комнаты — это скрытый карниз в натяжном потолке для шторки. Раньше всегда устанавливалась штанга и вешалась шторка, но это не очень эстетично в современном ремонте. Конечно, должно было появиться какое-нибудь стильное и современное решение, и вот оно. Спасибо большое разработчикам профилей для натяжных потолков, которые и придумали скрытый карниз для шторки в ванную комнату. Такое решение заменяет
заменяет неэстетичную штангу и даже стеклянную дверцу для ванны. Двигаемся дальше. Столешница из керамогранита со встроенной раковиной. Интегрированные или же встроенные раковины пользуются большой популярностью и имеют ряд достоинств. Во-первых, это стильный и опрятный внешний вид. Особенно эффектно столешница смотрится тогда, когда она сделана из того же керамогранита, что и стены в санузле или плита на фартуке. Во-вторых, отсутствие стыков и швов, в которые постоянно попадает вода и грязь. Ну и в-третьих, в нашем цеху мы сами изготавливаем такие столешницы и раковины из керамогранита, и нашим заказчикам мы делаем отличные скидки. А также не могу не затронуть подоконники из керамогранита. Подоконник — это центральная часть окна и важная деталь интерьера. Благодаря такому решению можно создать утонченный стиль и добавить непревзойденности внешнему виду в ремонте. Можно не только установить подоконники из керамогранита, также сделать еще и откосы из того же керамогранита, подобрав цвет плиты в цвет отделки стен. Благодаря такому решению мы получим единый и целостный вид. Рекомендую посмотреть это видео, в нем я рассказываю, сколько стоит ремонт квартиры в 2024 году. Увидимся на канале, пока!